Привет, оппозитчики. Извечная тема видео в этот раз, как видеоотчет для заказчика с находки. Это фрезеровка головок. Многие о ней заявляют. Бывает и шлифовка головок на спецстанках. Сегодня был снег. Утром ехал по снегу, днем уже ехал по грязи. То есть полдня ровно продержался. Итак, об этом часто говорил. Один раз даже кренделя дней на 400-й японец разобрали и зачем-то сразу отдали на фрезеровку. После этого я эту головку на чугунной поверочной плите полдня исправлял. То есть против фрезеровки можно фрезеровать, но это должен быть настолько качественный, новый, свежий и ухоженный станок. Гораздо лучше и качественнее это делают на шлифовальных станках. Но там специальные приспособления. Там подается жидкость, чтобы камень не забивался. И вот одна из головок, наждачка сотка, плита шлифованная, то есть идеально ровная. На свет туда-сюда, и сразу показалось, что она идеальная. Не знаю, на камеру видно. Вторая же проявил, вряд ли это заводское. Наверное, заводское. То есть показала сразу вот эти риски, сразу стало видно. Здесь глубже. А вот здесь не коснулось вообще. То есть здесь яма. То есть всяко может быть. А возможно на том фрезерном вот эти направляющие, которые в том месте изношены, и он просто поднырнул и снял больше. Потому что тут видно макушки еле-еле коснулось. Не суть. Есть станки, да, современные, но живьем я их не видел, только на видосах. Вот недавно показывал китайские карбюраторы 68-е, привалочная плоскость, зеркало. Для меня все время это было непостижимо, как вот резцом можно сделать зеркало, насколько это все-таки современно и точно. К таким станкам доступа нет. Да, еще разбирая японские, много приходилось разбирать, ремонтировать. Тоже все соединения, все, головка, картер, вот разъем двигателя, все зеркало. По типу, как вот поршни ВАЗ Кострома и автотехнология. Но Кострома даже лучше. Зеркало под палец. То есть высочайшая точность. А вот совсем хардкор. Купил головки, я знал, что они будут как бы негодные. Они мне просто как заготовка. Все будет выдергиваться, ставятся новые. Но настолько здесь цена небольшая. Можно было, конечно, вернуть. Но они и были заявлены как БУ. Но здесь... сейчас линейку привожу. Это я уже показывал раньше. Смотрите, видите? Хардкор. А кто-то поставит и все, и будет мучиться, и оно не будет ездить, будет сифонить. То есть здесь утечки больше гораздо будет, чем даже в изношенных поршневых кольцах. И седло просажено. Седло все равно под замену. То есть вот здесь придется тереть несколько минут. Видно, да, невооруженным глазом. Это как заготовка на будущее. То есть, даже если бы я отсылал куда-то,
Это нужно, сами представляете, выставиться, потому что вот эта плоскость с той может быть не параллельно. Естественно, проверенные источники отсылать можно, да, делать, где все качественно. Такие есть. Но кому попал, отдал, им лень бывает выставляться. Они просто снимают лишнюю толщину. В данной же схеме сотые доли снимаю миллиметра, не десятые, а сотые. За автомобильные вообще речи не будет, там бывает ведет. Но опять же я там не вижу смысла фрезеровать слишком, когда там немного, потому что головка стягивается, встает на место. Но это уже им видней. То есть, кто занимается или кто хочет сделать себе, рекомендую, кто руками работает, еще делает что-то сам. Во-первых, как просто проверить после фрезеровки чьей-то непроверенных источников. То есть всего лишь нужно заказать эти станки, их они распространены. Кусок чугуна большого отшлифовать, либо кусок крепкой стали, довольно толстая. Вот она у меня здесь сталь 45, сварена из 2 частей. Потому что даже десятку, когда шлифуют, ее выгибает. Появляются какие-то напряжения. А с 2 частей, с 2 сторон шлифуют потихоньку, и все, она становится идеально ровно. То есть перепроверить. То есть куча времени и средств экономится. И заведомо стопроцентный результат, наглядный. То же самое, как и притир. Кстати, это в дальнейшем будет. Вот здесь 2 цилиндра я покажу. Я потому что не уверен, кто где их растачивал. 2 цилиндра расточенных уже. Это вместе с Уравом шли с этим. Но купил я его в разборе. До процесса сборки у них не дошло. Это так я и купил. Он стоял на улице лет 10. Накрытый тентом. И уже я смотрю, поршни как бы довольно туго. И потом, где он тут, заведу, то убрал, чтобы он не валялся, инструмент точный. Заведу потом отдельное видео чугун туда и покручу, проявлю. Сразу проявится пятна, кривизна, банан, треугольник, что-то еще. Это будет, скорее всего, это будет. Но это в отдельном видео. Так что всем понятно. Это самый как бы, раньше и была ручная сборка, вот эти автомобили, люди сидели, все притирали, доводили, не было этих высокоточных станков. Многие этого почему-то чураются, шугаются, а тоже шабрение вручную станков, шабрение вкладышей, шабрение поршней, где прихватывают, это почему-то у всех нормально. То есть это то же самое. Подгонка, доводка воочию. И когда уже у вас в инструментах лежит шлифованная плита, можно все проверить. Ложится нулевка, головку один раз провел, и сразу все видно. Вот и все. Дабы не затягивать. На сегодня все. До следующих видео.